Добрый вечер, шановние телеглядачи. Телеканал «Миколаев» продолжает свою работу. Это программа «Чем живет область» в студии Наталья Приходько. И сегодня до нашей студии завитал Миколай Павлович Романчук, герой Украины. Добрый вечер. Я приветствую вечер. вас в нашей студии. Николай Павлович, наверное, первый вопрос давайте мы расскажем нашим телезрителям. У нас закончились снова. С каким результатом наша область подошла? Ну, в первую очередь я хочу поблагодарить всех струженников агропромышленного комплекса, всех тех людей, которые непосредственно принимали участие в этой битве, битве за урожай 2014 года. Если вы помните, мы пришли к власти в марте 2014 года и сразу как бы вклинились в эту битву. Битва, когда нужно было засеять, битва, когда нужно было восстановить, и битва, когда нужно было достать горячие смазочные материалы, чтобы обеспечить посевную в 2014 году. Все это было на передовой, все это выполнялось Значит, тружениками агропомышленного комплекса. Казалось, значит, все переживали, будут дожди или не будут дожди в мае месяце. Пошли обширные, значит, практически по всей территории Николаевского региона дожди. Удобрили и ждали, и надеялись, какой же будет урожай. Поэтому урожай 2014 года по сбору зерновых, озимых и ранних зерновых, показал, что область достигла рекордных результатов. Общий плавовой сбор зерновых, пшеницы, ячменя значит, и других, значит, составу около 2 миллионов 400 тысяч тонн. Это заслуга в первую очередь тех крестьян, тех людей, которые в такую спеку собирали, в такую живу собирали эту дорожай. Я очень благодарю за тот труд, который они сделали, за тот подвиг, который они совершили. Конечно же, все еще идет впереди. Уборка значит, поздних осенних культур не закончена. Параллельно с этим идет подготовка земли значит, к закладу или к посеву озимых 2014-2015 году. Поэтому я хочу сказать, что в этом сегменте, как никогда, у нас получился очень положительный результат по сбору озимой пшеницы в этом году мы получили рекордный результат, результат по сбору зерновой пшеницы с одного гектара земли. В целом, в целом будем надеяться, что осень будет успешна. Значит, мы соберем оставшиеся значит, зерновые, кукурузу, подсолнух и заложим хороший фундамент под пшеницы 2014-2015 годов. Поэтому я благодарю тружеников и всех, кто принял практически прямое участие в сборе урожая и пополнение как бы, запасов Николаевской, зерновых Николаевской регионов. Все сработали хорошо. И труженики села, и помога, погода, дай Бог, помогла нам. Если учесть что все то, что было на улице, а на улице была и настоящая, идет, продолжает настоящая война. На улице было прогнозы о плохой погоде в мае месяце, пошли дожди, где заполнили практически всю территорию Николаевской области и технику подготовили, где мы боялись, что параллельно со всеми регионами, где созревает зерно в Херсонской области, в Одесской области, в Николаевской, мы созрели все вместе. Обычно в те годы Вначале идет Одесская область, затем идет Херсонская область, а мы как бы последние. Мы боялись, что техника, которая необходима будет, а в этом году созревала везде одинаково. Практически в один день начали косить и в Одесской области, и в Херсонской, и в Николаевской. Мы считали, что тех комбайнов, которые мы подготовили для уборки зерна 2014 года, не хватит, будет недостаточно. Все районы распределили так эту технику, все фирмы подготовились таким образом, что урожай 2014 года ранних и зимних зерновых полностью собрано. Результаты 2 миллиона практически 400 тонн собрано значит, и заполнены значит, ниши элеватора Николаевской области. Николай, еще нас с хлебом? С хлебом. Это хорошо, это радует. Это, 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 уже есть прогноз, что люди будут с хлебом. Николай Павлович, второй вопрос, второй блок вопросов, о которых хотела поговорить. Конечно же, у нас сейчас тепло, да, жара, но все-таки зима на носу. Да. Отопительный сезон. Наверное, вопросы многих наших телезрителей волнуют. На сегодняшний день действительно мы вот в этой жаре, которая сегодня есть, не замечаем, что пойдет скоро мороз. И нагрянут мороз. Еще может быть неделя, может быть еще 10 дней побудет тепло, а потом пойдет планомерное, плановое снижение температуры. И вот в данной ситуации, как никогда, ни в одном году за весь период независимого Украины, мы не подошли к вот таким вот серьезным результатам выполнения этих задач, которые показывают, как нужно подготовить Николаевский регион, как нужно подготовить к область к отопительным сезонам. Отопительный сезон сегодня будет очень сложный, напряженный, и все будет зависеть от того, какой, какой еще будет температурный режим. Но в чем он заключается, этот отопительный сезон, и чем он отличается от предыдущих? Сегодня до всех регионов Украины, Ко всем областям доведены показатели снижения потребления газа, газа на 30%. Что это означает, что практически весь отопительный сезон длится по периоду по времени, если его считать с 15 октября по 15 апреля, это 6 месяцев длится отопительный сезон в Николаевском регионе и в целом на Украине. Если температурный режим покажет, что именно в этот период нужно начинать, и период 15 апреля нужно будет заканчивать, то это 6 месяцев. Снижение объема потребления газа 30%. Таким образом, 2 месяца из 6 мы должны сэкономить. Мы должны не поддать тепло ни на объекты социальной культуры, ни на объекты коммунальной власти, а тем более не будет работать промышленность. Это вот допустить нельзя. Это допустить нельзя, потому что это может произойти социальный взрыв. Но директива получена, Мероприятия подготовлены и находятся на контроле. Каким образом готовились и что уже сделано в настоящий период на территории Николаевской области? В первую очередь вы первый директивный документ, который подписал глава администрации Николаевской области Америка Владимир Иванович. Этот директивный документ показал, что в Николаевской области создан кризисный комитет по обеспечению подготовки Николаевского региона к началу отопительного сезона, к тем мероприятиям, которые показывают, что область должна снизить потребление газа в 30% и не допустить остановка никаких котель, а тем более не обогрел школьных, учебных, детских, больничных заведений в Николаевском регионе. Создан антикризисный комитет, созданы и подготовлены мероприятия, которые говорят, что мы начинаем работать в этом режиме. В этой ситуации, в этой ситуации я Понимая, зная, что ожидает Николаевский регион, регион впереди, что будет ожидаться, будет нас ждать впереди, то под моим контролем подготовлены рабочие совещания. Эти рабочие совещания, начиная с сегодняшнего дня, будут проходить в администрации Николаевской области ежедневно два раза в неделю, два раза в неделю, в понедельник и в пятницу они будут проходить два раза в день утром в 1 часов и вечером в 20 часов. Значит, в понедельник мы будем ставить задачи, а в пятницу будем подводить итоги выполнения этих задач. И вот те, которые на будут доведены до всех подразделений Николаевского региона, это все районы, это все города. Города такие большие, и крупные, как Первомайс, Вознесенц, Очаков, Баштанка. И в этой ситуации будут созданы отдельные штабы. Сегодня в городе Николаев создан уже отдельный кризисный штаб по подготовке мероприятий и выполнению этих мероприятий по снижению потребления газа в 2014-2015 году для отопления обогрева значит, наших будем считать, объектов социально-культурного назначения и объектов будем считать, коммунальных хозяйств. В этой ситуации все те мероприятия, которые будут доведены и будут выполняться в течение недели планово, Значит, мы так и будем продолжать проводить эти совещания. Если совещания покажут, и аналитика покажет, что не все успевают, не все подготовлены и где-то чего-то не, не выполняется по, по перечню утвержденным предприятиям, мы такие совещания будем начинать проводить, проводить и в субботу, и в воскресенье. Мы не допустим для тех моментов, которые покажут, что область может оказаться не обогрета или может какие-то объекты социального значения не, не поступит тепло. Поэтому есть плановость проведения этих мероприятий. Эти мероприятия находится на контроле сегодня у главы Николаевской администрации Мерикова Вадима Ивановича. Значит, эти мероприятия находятся по Николаевскому региону на контроле в Киеве. И мы начинаем с ним работать. Есть договоренности, что каждый регион, каждый район Николаевской области и каждый город и Николаевской области, в том числе Николаевский областной центр в городе Николаев, приступили к реализации этих задач. Николай Павлович, смотрите, антикризисный комитет, да, уже он создан. Кто да. вошел в этот комитет? В, эти, в, этот комитет ушли, вошли значит, главы районов, значит, начальники управлений коммунального хозяйства. Значит, и пока на сегодняшний день возглавляет этот, будем считать, комитет глава администрации Николаевской области Мерика Владимир Иванович. В перспективе то, что эти функции могут быть переданы уже перспективы, значит, другим которые будут заниматься этой тема. Николай Павлович, объясните нашим телезрителям, которые может немножко не понимают, да, вы сказали, что будет снижение на 30 потребления газа, да? да? Это соответственно на треть снизится температура в квартирах или как? Вот объясните. Вот в этой ситуации, в этой ситуации, если мы говорим, что будем снижать на 30 потребление газа то логически, логически нужно снизить и температуру на 30%. Но мы это допустить не можем. Почему? Потому что снизить температуру в детских садах, в больницах, в школах, мы не создадим нормальные условия, в первую очередь, детей проживания в детском саду. Во вторых мы нарушим учебный процесс, который в школах. И в-третьих, мы не дадим возможность лечиться тем детям, а тем более рожать детей в домах. Значит, в связи с этим мы этого допустить не сможем. Поэтому будут сделаны некоторые Значит, направление по экономии потребления газом. Значит, по экономии по, по защиты сохранения тепла. В чем она заключается? В первую очередь все эти 5 делятся на группы. Первая группа это организационные мероприятия, которые нужно будет выполнить в первую очередь то, что мы видим, понимаем, и знаем, что это нужно сделать. В чем заключается, что мы видим и понимаем, что нужно сделать. В первую очередь есть окна. Там, где есть пластиковые окна, это один показатель сохранения тепла. Там, где окна еще старые, значит, и деревянные, значит, их нужно просто, просто утеплить. Особенно это касается и школ, особенно это касается учебных заведений, больниц. Есть такие мероприятия, которые говорят о том, что нужно где-то вовремя закрывать двери, чтобы не уходило тепло. И еще один из главных источников говорит о том, что другой есть показатель, он очень объемный, и его нужно сделать, постоянно мы докладываем, что он сделанный, а он зачастую и не сделанный. Проверить сами системы. То есть котельная может всегда работать, котельная может всегда работать и давать то тепло, которое необходимо. Подача тепла от котельной до потребителя, до жилого дома или до учебного заведения или до больниц, зачастую отсюда тепло уходит с одной температуры, и а проходит до совершенно другой. Система не заизолирована, система не, это самое, не сохранены Кроме этого, значит, на сегодняшний день, насколько я понимаю, до конца не проверена система подачи тепла. То есть трубы на сегодняшний день могут дать течь, могут дать порывы. Поэтому все нужно сегодня это проверить в системе организационных мероприятий. Другой раздел всех событий, которые касаются сохранения тепла, это технические мероприятия. Технические мероприятия уже как бы на основе, инвестиционных проектов на основе покупки и модернизации каких то систем котелин, значит, подачи тепла это будет сделано сегодня темпиате подготовлены значит которые при той же самой подаче температуры создание то же самой э, тепла будем считать, повышение сохранение той, той же самой калорийности тепла значит, и дают, значит, эти, будем считать, выполнять эти технические мероприятия, дают же саму, ту же самую температуру при том же потреблении газа. Но она дается на порядок, там, допустим, на 5-10 градусов больше, чем, чем, положено. И третий блок мероприятий – это кризисное мероприятие, которое будет зависеть от того, насколько будет критическая ситуация в области по подаче и потреблению газа в целом, зависит от Украины, как она будет распределять этот газ. И в зависимости от тех температурных условиях, где мы будем находиться. Может, мы где-то снизим температуру воды, которая подается горячей для помыва. Может, мы ограничим каким-то сегментом подачи этой воды. Поэтому перечень мероприятий, которые сегодня есть, перечень мероприятий и задач, которые сегодня поставлены перед нашим жилищно-коммунальным хозяйством, доведены. Их нужно реализовывать. Если ждать, что через неделю, через две недели мы получим результат, то это неправильно. Сегодня каждый день нужно смотреть, контролировать, как выполняется это мероприятие. Весь спектр, сегмент, весь спектр в сегменте этих вопросов расписан и доведен до исполнителей. Теперь нужно их, с ними работать, контролировать, выполнять. И мы должны получить положительный результат. Мы сегодня рассматриваем пост это жилищно-коммунальное хозяйство, значит, мы рассматриваем вопрос сегодня бюджетной сферы, но чуть-чуть мы до конца не рассматриваем крупные промышленные предприятия. Поэтому крупным промышленным предприятиям как никогда уже сегодня, особенно те, которые занимаются крупным бизнесом, элеваторы, значит, и глиноземный завод, завод ЮТЗ, уже сегодня нужно смотреть и видеть, как они видят себя в том плане, в том плане что это промышленное предприятие, Промышленное предприятие глиноземный завод, промышленное предприятие элеватор – это одно направление. Промышленное предприятие хлебзавод, который дает сегодня хлеб, тоже промышленное предприятие. Но подачу или выпечку хлеба мы не сократим. Поэтому мы в первую очередь включим там мы в первую очередь отключим там клапан, перекроем. Но промышленное предприятие, которое выпекает хлеб, которое обеспечивает полностью социальным пакетом наших граждан, мы это делать не будем. Поэтому, как никогда, сегодня крупным руководителям крупных промышленных предприятий нужно думать, смотреть и давать свои предложения в администрации, как они видят, понимают производственный процесс работы крупных предприятий в 2014-2015 отопительном сезоне. Николай Павлович, вы рассказали более подробно да, о вот этих вот блоках мероприятий. В первом блоке все понятно, закрыть двери, утеплить окна. Это, это все будет... То, что мы видим. Конечно. В первую очередь мы пошли к дому, подъезд. А, да. Снизу доверху значит, выбиты стекла нужно застеклить. Ну, это застеклить это жек, который сегодня выделил деньги и застекли окна. В вторую очередь мы видим, значит, что сегодня окно, которое деревянно перекошено, Значит, и щели между стенкой и окном в пол, пол Его нужно заклеить, за заливать какие-то сам. Организационные – это самые простые. То, что мы видим в, как бы, прямом смысле слова. В том, значит, дети бегают в детском саду или дед, поставят тот же самый закрыватель, чтобы двери не были постоянно открыты, а закрыты постоянно. Это то, что мы можем делать все вместе с вами, где-то подсказать, где-то небольшие затраты, что-то выполнить, сделать, зарезливать, застеклить, замазать, покрасить, и оно будет. По поводу второго пункта хотела уточнить, какие-то средства будут выделены на вот эти вот переоборудования, котели На Или мы день, так далеко еще не смотрим? На сегодняшний день каких-либо целевых, прямых, а тем более быстрых финансовых потоков не будет. Все нужно будет выкручиваться, все нужно будет делать за счет собственных ресурсов бюджета Николаевской области. В данной ситуации мы как раз и сидим сегодня занимаясь этим вопросом, что мы четко понимаем, знаем, никаких дополнительных финансовых потоков со стороны государства не будет. Если будут привлекательные, привлекательные инвестиционные проекты, допустим, внедрить какую-то котельную, внедрить какие-то ну, новые котельные, новые технологии, подачи тепла, это мы будем рассматривать. И мы будем в Киеве просить и как бы добиваться, чтобы эти деньги как бы были выделены дополнительно в виде инвестиционных проектов. Защищать будем, доказывать, убеждать, что это интересно, что это необходимо. Деньги, которые сегодня могут быть направлены, это деньги региона. Николаевская региона. Это фонд региона. Других денег, как деньги Николаевского региона или с фонда региона, мы взять не можем. Поэтому это за счет собственных ресурсов. Хотелось бы, чтобы мы нашим эфиром достучались до того же сотрудников детского садика. Это как минимум, да, и как максимум до какого-нибудь начальника ЖЭКа. В данной ситуации я еще раз хочу сказать, что все, что касается объектов детских садов, школ, больниц, в первую очередь, роддомов, домов, инвалидов, ветеранов, мы будем полностью контролировать и смотреть ситуацию. Там не будет никаких кризисных событий. Все, что касается коммунального хозяйства, жилых домов, каждый жек, каждый руководитель жека знает и понимает, где он находится. Знает и понимает, что уже сегодня нужно заниматься подготовкой. Там дверей нет, там окон нет, там стекла нет, там подвалы, не, трубы не изолированы. Этим нужно заниматься. Готовить мероприятие, и мы сегодня на этой неделе соберем полностью весь, значит, руководящий состав всех регионов Николаевской области, в том числе и руководителей мэров крупных городов и поставим задачу. Поставим задачу, чтобы они в письменном виде довели до своих руководителей, что тепло подать можно, а сохранить тепло – это наша самая задача. Поэтому сколько сегодня уже говорилось о том, что <кх> летом нужно готовить сани, а зимой тюлей, как никогда эта тема сегодня актуально. Нужно готовиться к зиме уже сейчас. Хорошо. И третий блок вопросов, продолжая тему жилого коммунального хозяйства, многоэтажных домов. Все мы знаем, да, какие события у нас трагические случились в городе Николаеве. Буквально с разницей в один месяц, там чуть меньше, да, 12 мая и 9 июня. Да. Два события, которые произошли в Николаеве в этот период, значит, конечно же, показали, что в первую очередь Николаев это Город терпеливых людей, город, который объединил людей. События, которые произошли, это трагедия и горе. На Вазовный 40 люди практически стали не дом Лазорный 40, а семья Влазовный 40. Они стали как одна семья. Дом на Малгодейске, 28, там не, так, не такие большие были разрушения, но они тоже почувствовали, что власть, которая есть в городе, власть, которая есть в области, она контролирует те события, которые там происходят. И, конечно же, есть люди, те, которые понимают и знают, что происходит, а есть люди, которые где-то информацию на базаре услышали и начинают людей как бы раздражать, начинают людям говорить неправду. Неправду в том, что мы забыли что-то или кто-то забыл. Если мы говорили, что дом на Лазурной 40, он будет полностью значит, квартиры будут восстановлены, построены, и жильцы получат э, ну, как бы однотипное жилье по квадратуре, так это факт. В чем он заключает этот факт? В том, что на сегодняшний день государство через постановку Кабинета Министров выделило первый транш финансовых потоков. Все, что касается материальной стороны, материальной стороны, все, что касается материальной поддержки, конкретно каждый человек государство выполнил полного объема. То есть эта тема уже забыта, и мы к ней не возвращаемся. Все, что касается на сегодняшний день реального строительства квартир, то в этой ситуации оно как-то снова ушло как бы с под контроля. Как бы должен заниматься этим вопросом город, а люди обращаются и спрашивают, как бы сегодня у меня. И в этой ситуации я хочу сказать, что на завтра запланировано два события. Первое событие – начальник управления капитальной строительства доложит, как идет процесс на утреннем совещании, а вечером уже в 18 часов я непосредственно принимал участие с руководителем этого объекта, дома Ривьера, который находится на, на Мыве. Посмотрел, как идет сам процесс подготовки и передачи жилья нашим жильцам на Лазурный 40. Я думаю, что самым худшим процессом, который сегодня есть, то, что где-то не доработали мы вопросы содержания людей в базе или в гостинице Турист. Я считаю, что эта тема чисто подконтрольна мэрии. Свои обещания со стороны администрации мы выполняем полностью, объеме выполним. А вот вопрос мэрии, который касается нескольких квартир, которые говорят, что трехкомнатная квартира, которую имели, получит однокомнатную квартиру. И то, что сегодня не за что содержать людей в гостинице, это совсем не так. Я считаю, что каждый человек, который претендует на квартиру, проживающий на воздушный срок, должен получить равноценное жилье, которое необходимо будет отдать на воздушный срок и отдать вере. Это даже однозначно. Люди не должны расстраиваться. И еще раз говорю, ни на какие там слухи, ни на какие там упреки, ни на какие там, может быть, обвинения со стороны каких-то подразделений города идти не нужно. Вы должны получить, или люди, которые проживали в воздушный сау должны получить равноценное жилье а полноценно по квадратуре. я считаю, я буду этот пост контролировать и доведу его до логического завершения. Мы должны в сентябре месяце вручить уже первые ключи от квартир людям, которые проживают и будут проживать на Ривьеру Я думаю, что это придет в торжественной обстановке. Значит, финансовые потоки, которые должны отдать государству, все должны находиться под контролем, и государство готово поддержать нас в этом вопросе. Все, что касается дома, который находится на Малгавдейской 28, этот вопрос находится под контролем мэрии. Прошла сессия городского совета. На сессии городского совета на сегодняшний день признан проект как первоочередной проект ремонта, капитальный ремонт этого дома с выделением финансовых потоков, которые необходимы для строительства и достройки этого дома. В этой ситуации, в этой ситуации мы, как администрация, взяли на себя плановую поддержку, материальную поддержку тех людей, которые пострадали. Я, насколько знаю сегодня информацию, все финансовые потоки, которые необходимы, нами получены. Через благоденный фонд, который находится под контролем одного из заместителей главы администрации Николаевского области, Янишевской Оксаны Альбиновны, он под контролем, и все в полном объеме финансовые потоки, которые необходимы людям, которые пострадали в этой ситуации, мы отдадим. Тут проблем никаких нет. Поэтому, уважаемые жильцы дома номер 40, на Лазурной 40 и на Малогородецкой 28, вы должны отстоять свою законодательную базу, вы должны как бы, потребовать все то, что вам необходимо отдать, а мы как чиновники, мы как администрация должны выполнить ваши как бы, требования, которые вы требуете в рамках закона. Я сегодня полностью еще раз хочу сказать, что все, что вы требуете, требуйте справедливо. Николай Павлович, наверное, многие хотели, зрители интересуются вопрос, а что же будет с самим быть разрушенным домом на Лазурной 40? Как ни странно, как ни странно, значит, есть Бог, Он все видит, все смотрит, за всем все контролирует. В этой ситуации много лет назад, значит, была проблема, не, она не была проблема, а выделена была проблема одной из строительных компаний, значит, на Карпенко, земля под строительство дома на Карпенко, значит, на улице Карпенко, значит, и там в этой ситуации многие жильцы, которые проживают в этом районе, высказали недовольство размещения строительства на этой площадке, на этой земле дома, значит, который должен быть как быть новостроен. Так как нам выделили сегодня денежные средства на демонтаж дома на Лазовну-40, а денег на постройку дома на Лазовну-40 у нас не было. Мы должны были найти и заискать инвестиционные деньги, чтобы доставить этот дом. Мы договорились через сессию городского совета, через депутатов городского совета, что площадка, которая сегодня освобождается, на возле 40, мы сносим этот дом, мы ее передадим бизнесовой компании, которая хотела построить дом на Карпенко. Тем более таким образом мы решим проблему недовольства жильцов, которые живут на этой улице. И проблема, которая 3,5 года не решалась, а или решалась через суды для строительства и достройки дома на воздухную сорок. Мы убиваем сразу одним движением двух зайцев значит, и помогаем нашим жителям города Николая в этом вопросе. Он в большей степени перевел как раз политического вопроса, значит, недовольство жителей и экономически решаем. Мы закрываем блок строительного будем считать, блок строительных работ или выполнение строительных работ на воздухную сорок. Николай время нашего эфира истекло. У вас есть такая возможность. Я знаю, что вы очень часто встречаетесь и с нашими телезрителями, и так непосредственно общаетесь с жителями города и области. У вас есть такая возможность пожелать? В первую очередь я хочу пожелать, уважаемые жители города Николаева, Николаевского региона, мира, спокойствия в вашем доме. Вы знаете, вы знаете, особенно женщины, милые женщины, значит, женщины-матери, женщины-жены, женщины-сестры. Вы знаете ту проблему, которая была недавно у нас в Николаеве, это ваши мужья, ваши сыновья, ваши батя 79-й аэромобильной бригады. С каким то трудом, с каким желанием вы хотели, чтобы они были рядом с вами. И вот они сегодня возвратились героями. В пятницу 8 числа они возвратились героями в большей степени многие контуженные, многие поранены, а в большей степени живые и невредимы. Те, которые сегодня погибли, это герои города Николая. Мы должны, и Николай Скорбин, мы должны их не забыть. Вам, дорогие женщины, мира, спокойствия, тепла в вашем доме. Чтобы у вас было все хорошо. Спасибо. Вам теж всього хорошого, здоров'я, успіхов і своне І Нагадую нашим телеглядачам, що це була програма. Чим живе область? Тоді працювала Наталя. Приходько до побачення і бережіть себе.